Всем привет! Вы на канале Ride Now. Сегодня хорошая погода, тепло. Это значит, что скоро велосезон новый, хотя, может, он уже идет, не знаю. И вот в преддверии велосезона хотел с вами поделиться окончательной сборкой своего велосипеда. Мне наконец-то пришли запчасти на него, все, которые нужны. На канале уже есть видео об этом велосипеде, но там больше видео о том, как я его купил, что произошло во время покупки. И так, чуть-чуть пробежался по компонентам. Сегодня хотел более подробно рассказать о компонентах, какие компоненты я докупил, какие поменял и почему, собственно, так. Погнали. Рама Scott Gambler, 2019 год, ростовка М. Очень крутая рама, красиво сделана, огромные трубы и задние линки тоже массивные, сварные швы тоже огромные, прям вызывает только уважение и надежность. Ход подвески 210 мм. Отдельного внимания заслуживает как раз-таки соединение линков, то, как это все сделано. Прям постарались ребята из компании Scott. Такого не часто где встретишь такое решение, но здесь это выглядит классно и мне очень понравилось. И еще насчет рулевой колонки. Здесь рулевая колонка, мне ее тоже пришлось поменять. Здесь рулевой стакан, он прямой, на 1,5 дюйма диаметр. И для того, чтобы поставить вилку с коническим штоком, пришлось купить новую рулевую колонку FSA. И нижний подшипник, он выносной, то есть не интегрированный. Вилка RockShox ZEP, 38-е алюминиевые ноги, 180 мм ход. На картридже Charger R, где из настроек нам доступен только отскок. И все. Задний амортизатор RockShox Deluxe DH на красной красивой огромной пружине. Пружина, кстати, 550-я, я хотел заказать 450-ю, но денег пока нет. Из настроек на этом амортизаторе мы имеем только регулировку компрессии и настройку отскока. Все. Перейдем к колесам. Заднее колесо на ободе TT Swiss 532, втулка формула DH 150 на 3 собачках с большим свободным ходом. Ну, меня это не парит, втулка хорошая, надежная, старая, но ведет себя прекрасно. Переднее колесо здесь стояло от какого-то фэтбайка, я даже не знаю, размер 27,5 плюс, на каком-то огромном широком 40-миллиметровом ободе. Это не очень хорошо сочеталось здесь, я заказал другой обод. Сейчас здесь стоит обод от Blackjack Feels, не знаю, что за бренд, первый раз с ним сталкиваюсь, но он очень был схож с DT Swiss, который стоит сзади, потому что я нигде не смог заказать DT Swiss 532, пришлось остановиться на том, что было. Значит, переспецевал я колесо дома своими ручками. У меня это получилось довольно неплохо, без яйца и восьмерок. С колесом сейчас все окей, я уже один день покатался, ведет себя нормально. Втулка DT Swiss 350, что о ней сказать не знаю, рабочая, хорошая втулка. Покрышки. Покрышки у меня были разные, сейчас я поставил сюда другие покрышки, это Schwalbe Nobi Nick шириной 2,4. Почему именно они? Потому что я уже как-то устал от этих широченных покрышек. У меня сзади вообще стояло 2,8. Мне это как-то надоело, это все очень трудно крутить. Да и вообще весь велосипед уже давно ушел от идеологии ДХ, он уже больше похож на эндуро-велосипед. Это и говорит по себе вилка, и покрышки, и то, что я хочу поменять еще и переднюю звезду, поставить меньше, но это попозже. Трансмиссия осталась все той же, SRAM GX, ДХ. Что кассета, что переключатель задний, что монетка. Шатуны Туратив Диссидент с звездой на 38 зубов. Хотел поставить звезду на 36 зубов, заказал ее, но когда заказывал, не знал, какой размер. И посмотрев на велосипеде, я как-то не нашел. Решил посмотреть на сайте. Просто вбил название велосипеда, посмотрел, какое там крепление для шатунов на звезде. И посмотрел, что это 104 БЦД. Я такой, окей, заказал. И когда она пришла, я начал снимать эту звезду. Смотрю, а там на обратной стороне где-то мелким шрифтом написано 96 БЦД. Я такой, ну, спасибо.
И оставил старую звезду, поэтому пока катаюсь на ней. Хотел сделать чуть полегче вращение педалей ногами, но остается как остается. Поэтому не будьте как я, будьте чуть-чуть повнимательнее, когда заказываете какие-то компоненты, и все перепроверяйте. Успокоитель все тот же, E13. Снял нижний ролик, потому что ему вообще уже пришел конец, он больше не крутится. Там резинка, она вообще вся разлетелась, разорвалась. Пришлось снять, да и без него, на мой взгляд, это вся конструкция смотрится лучше. Тормоза G2 RS с подводкой ручки, больше регулировок никаких нет. На 200-х роторах SRAM Centerline в круг. Докупил передний тормоз, его не хватало. Теперь все хватает, полный комплект, тормозить стало проще и надежнее. Тормоза пока работают отлично, как и полагалось, как стоп-краны. Дальше посмотрим, поживем, увидим. Руль тоже такой же, хромак OS X, 35 диаметр, 800 мм ширина. Вынос Raceface Chester на 35 мм с 35 диаметром. Также грипсы Оди остались, где-то потерялись баренды. Просто в какой-то момент я такой смотрю, а где они, а их уже нет. Ну и ладно, что, собственно, и стоило ожидать. Поэтому, если вы будете покупать себе грипсы без луконов, то знайте, что с вероятностью 99% баренды вы потеряете. Педали тоже новые, Triple 8, пластиковые, обычные топталки с огромными шипами, очень хороший зацеп. Но иногда это играет в минус, потому что ты ногу поставил на педаль как-то не так, и вот ты не можешь просто вот таким вращением ее поправить, тебе приходится прям убирать с педали, опять как-то ставить. Короче, немножко неудобно, но по зацепу это прям идеальный какой-то вариант. Подсидел и седло остались теми же, Syncros. Седло мне, кстати, понравилось, оно широкое, хоть и тонкое, но жопа не так болит, как на остальных, поэтому к седлу у меня претензий нет, оно классное. Ну, на этом вроде все. Это такой был мини-обзор велосипеда. Просто хотел с вами поделиться, как он выглядит теперь, когда на нем уже стоят все те компоненты, которые я хотел, и я его прям дособрал. Здесь всего хватает, нет ничего лишнего, и он меня радует. Большое спасибо, что смотрели это видео. Хочу пожелать вам влететь в новый сезон с двух ног, раздавать на байке как батя. И до новых видео на этом канале. Пока!